Для реализации целевых задач, поставленных Министерством обороны Российской Федерации по поставкам в войска особо востребованных образцов вооружения и военной техники экипажами воздушно-космических сил, выполнена приемка самолетов Су-57 в новом техническом облике. Благодарю представителей завода, всех работников ПАО «Объединенная авиастроительная корпорация», кто участвовал в создании, сборке и подготовке авиационной техники, за их профессионализм. Самолет себя уже хорошо показал в рамках проведения специальной военной операции. Новый технический облик только поспособствует расширению задач, к которым привлекается данный тип самолета.